расходятся. Вот сразу видно, девушка серьезная. Да. Да, аж самой смешно стало, да? Mm -hmm. Аж самой смешно стало. Понимаю тебя, понимаю. А ты совершеннолетняя? Да. Mm -hmm. Как ты относишься к визиту? В каком городе живешь? А то я сейчас наобещаю визит, а вы не приеду, нехорошо будет. Москва прекрасна. Если доктор Барменталь приедет вместе со мной? У вас там сколько? Угу. Нас тут. Одна я тут. Боюсь, одна не справишься. Я тоже так думаю. А муж у тебя есть? Нет. А что с ним случилось? Ну, пока его не было у меня. Как случится что-нибудь, я скажу тебе. А как тебя зовут? Я зовут сама прихожу. Ну, надо же заслужить, чтобы позвать. Пожалуйста. Здравствуйте. Привет. Я с Ростова. Я из Белгорода, соседи, видишь как? Не совсем. Да ну как. В масштабах нашей Великой Родины это к соседям. Что обсудим? А что бы хотел? Ну, Люблю социологию. Если у вас есть какие-то темы задавайте. Социология, интересно. Я не очень силен в социологии. Хотелось бы услышать определение, что это социология как наука или как предмет изучения. Вообще как наука. А что изучает социология, а социология как наука? Социология. А? Что изучает социология как наука? В целом поведение людей в толпоэлитарном обществе. Как он? толпа Толпоэлитарное общество это для меня вообще новый термин. А что это? Что он обозначает? Ну, толпа и элита. А где можно прочитать определение толпоэлитарного общества? концепцию общественной безопасности. А, это вот эти вот полковники, да? Какие пол... Какие? Ну, корочков генерал И Ивашутин, по-моему, да? Или Иващенко. Там большая группа людей, научных деятелей. Ефимов, Пякин. Ну, а вот корочков или как его? Не, ну, напомните мне, ну я правда не помню. Ну, Петров там, да, один Участников. Вам не кажется, что это псевдонаука в их исполнении? Ну, потому что ну, ни в одном из учебников э, термин «толпа элитарное общество» я не, э, не встречал. Не, не, не то что не кажется, я уверен, потому что это доказано Санкт-Петербургским государственным университетом с помощью математики. И утвержденное в 2006 году, по-моему, президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Интересно, да я тоже не знал об этом. Очень интересно. А как доказано? А что доказано с помощью математики? Достаточно вообще теория управления. Теория управления. Это, это база, фундамент. А концепция общественной безопасности это уже э, выпускники Нахимовского училища. Они задались целью, вопросом, точнее, почему же происходит войны периодически на планете Земля. Выпускникам Нахимовского училища, мне кажется, это не очень выгодно. Интересно, интересно но, но расскажите, ну расскажите, правда, расскажите, как, что значит доказано с помощью математики? То есть выведены какие-то формулы? Да, да, абсолютно верно. То есть с помощью тригонометрии они э, разложили, э, так скажем, управленческие маневры. Все это доказали. Тригонометрии? Да. В смысле, углы треугольника? С помощью углов треугольника. Тригонометрии, допустим, предиктор корректор. Глобальный предиктор. Если вы изучали высшую математику, там есть такие понятия. Да, не знаю. Предиктор. Это было это так давно. Корректор. Я уже не помню даже. Есть шесть приоритетов управления. А тригонометрия здесь при чем? Формулы. Ну, тригонометрия изучает, изучает треугольники. Нет. Как нет? Не, не только. Но не что только еще изучает три, тригонометрия? Это функции э, соотношения э, различ, различных сторон треугольника тригонометрия дает формулы, которые можно подставить не только к треугольникам и к описыванию треугольников. Ну, well, это безусловно так. Это безусловно так. Но э, тригонометрия, с помощью тригонометрии доказали э, общественное отношение. Синус президента Российской Федерации равен косинусу президента Российской Федерации умноженной на тангенс шаги. Капец! Воно там говорять чи що? Ну чесно. Ні, я розумію, що логіка це математичні формули, але ж не з тригонометрії, з математичного аналізу, а не стригонометрії. Було цікаво, було цікаво, але вибачте, він втік. Він знов таки втік. Було б цікаво. І таке е тезис, що нахімовці е нібито вивчають цю науку. Аби не було війни. А що ж вони на Хімовці робити будуть, якщо війни не будуть? Як ж вони заробляти будуть? Треш. Так, так багато нового про тергонометрію 100% Семен. Я сам в шоці. це? Виявляється, торгонометрія вивчать. А я зрозумів, друзі. Вони ж на трьох завжди ото вирішують усілякі світові питання. Сідають в трикутник такий собі, і е, в залежності від того, чи це е, ну, від форми трикутника, чи це прямокутний трикутник, чи просто прозвільне трикутник, е, і е, вирішують, е, скільки кому наливати. І від того, скільки кому налили, залежить те, е, які е, нахімовські випускники е, підуть, поїдуть додому е, в поліетиленових е, мішочках, а які в поліпропіленових. А може, якісь і в поліуретанових поїдуть. Я зрозумів. Тож, бачите, як воно. І такі тригонометрія тут е, теж в нагоді стає. Е, бо це ж все вирішується в трикутниках. Ось воно що. Семенич, ти зрозумів, друже? Тригонометрія наше все. Бо вона про трикутники. А все, що про трикутники. Пригадався Володимир Семенич твій на півтеска Е, В особоту чуть не плача, вся канальчикова дача, да? В телевізору рвалась. Тріугольник. Треугольник. <риклад> вся безумна больниця у екрану забралась. Мені згадалося, як в 14 в Севастополі ті, хто був нахімовцями. Відмовились присягати окупантам, і я пам'ятаю. До речі, хлопці потім, мені здається, навчались бути морськими офіцерами в Британії, якщо я, якщо я не помиляюсь. В Британії, саме в Британії.